впечатления самые положительные, потому что команду мы собрали совсем недавно. Для многих это вообще первые игры, для многих в жизни, для, ну, для многих вот на таком уровне. Поэтому в целом я могу сказать, что я даже... они превзошли мои ожидания. Игроки превзошли мои ожидания. Игра была... Все игры были эмоционально очень насыщены, борь, с борьбой. Дети, игроки слушают, что тренера говорят, и выполняют. И видна, и видна работа на тренировках, что мы не зря работаем, и они это показывают в играх. Соперники, интересная команда ровно. Интересно тем, что очень ребята для своего возраста очень габаритные, и с нами с ними было очень тяжело. У нас нет таких пока еще больших. А так в целом мне нравится здесь все ребята, и Винница, и Ужгород, все такие бойцы. С ними приятно играть, даже и вот так бы вне турнирное общение. Видно, что им все нравится баскетбол, и все ну, хотят развиваться, играть. Вот это запомнилось. У нас нет приоритета турнирных задач. Мы ставим первое на все это развитие игроков как баскетболистов, становить, чтобы они как индивидуально становились сильнее, так и команда становилась сильнее. Это первый сезон, и для нас будет победа, если они Сделают шаг вперед по сравнению с, там, с октябрем, в мае станут значительно сильнее как игроки и как команда в целом. Это наша задача. И В социальных сетях у нас общество и, и на ютубе каналы, они и свои игры смотрят, и НБА, и, и кто Евролигу, и Суперлигу смотрят. Поэтому здесь, конкретно в этой команде, чувствуется, что дети не безразличны к баскетболу. Именно не только на тренировках, а и вне тренировок они следят и стремятся там что-то пародировать, там где-то подражать кому-то. Ну, в общем, они следят. Они в баскетболе. Все команды играли очень слаженно. И мы показали настоящий командный дух в этих, в этих играх. Ну, наша команда как бы во второе место заняла. Для меня лучше отдать передачу, чтобы э, игрок забил. Но больше всего меня тренирует мама. Вот так. Больше, больше движения мама показывает. Как бы. Я болею в Суперлиге за БК «Гаверлу». Там э, мой крестный играет. Ну, не играет, а тренер Александр Лохманчук. Много надо еще работать им, потому что мы первое соревнование, которое по этому возрасту. Что команда ровная, и тут другие команда Авангард и Ужгород, они уже не первый год играют. У нас еще немножко травмы, там три игрока основных травмировались, поэтому мы первую игру играли равно, но как случилось, что произошли травмы игроков, поэтому и проиграли. Но ну, вторая игра была закон... не то, что закономерная, команда ровно более сбалансированная, она уже и в пятерке играла э, в финале ВБЛ, поэтому тяжело было против них играть. Мы ну, будем учиться. Первый тур, еще второй все покажет. Ну, на мой взгляд, что в первую очередь они должны они уже уметь водить, передавать, защищаться правильно и поражать кольцо, чтобы приносили очки кому. Этот сезон обыграть игроков, и чтобы они наигрались и получили новые впечатления от игр и приобрели многих друзей. Да, мне понравилось очень. А что именно? Мы играли с Ужгаровым, Авангардом, э, с Ровно. Третий год начался. Так. Ну, вертушку, проходы снизу, сверху, переводы, повороты. Нам лучше надо играть в защите, больше давать посовки, распасовку играть.